Всем привет. Короче, просто не удержался и хочу выложить это видео. Столкнулся с тем, что у меня возник ремонт на заднем мосту. Nissan Diesel Condor. Японский манипулятор 93-го года. Короче, меняю шпильки, заодно там колодки меняю. Решил промыть подшипник, снял подшипник, а там в итоге получается у нас, знаете что? Машина 93-го года, японская. Вот сейчас вот, чистый японский подшипник. Машина 93-го года. Этому подшипнику 30 лет. Больше. Вот номер его. О чем говорит качество Японии? Я просто в шоке. Япан.